Моя принцесса. Любовь всей жизни. Не поверите, но я храплю точно так же. Как и почему, давайте разбираться. Искривление носовой перегородки. Именно оно провоцирует храп, сужая дыхательные пути и вызывая вибрацию мягких тканей. Ну и в дополнение начинается дыхание ртом во сне. И я нашла решение. Combat Puron. В комплекте идет магнитный расширитель для носа. На сами крылья носа клеятся маленькие магнитные полоски, а сверху накладывается жесткая многоразовая клипса. Магниты притягиваются друг к другу и буквально раскрывают ноздри на максимум. И главный секрет — это тейпы для рта, которые к тому же классно пахнут. Они нужны для того, чтобы мягко, но надежно зафиксировать губы закрытыми на всю ночь. Я рекомендую Combat Puron. Всем тихого сна!